Поросенок жует поросенок морковку с просонок. Морковку просонок. С просонок. Что это значит, с просонок? Наш парень ходит. Значит, он только что проснулся и уже жует морковку. С просонок. Вон он еще в постели. И уже морковку жует. Дальше. Барашек баранку. Барашек баранку. Жует с позаранку. Жует, а почему жует позаранку? С позаранку. Что значит с позаранку? Значит, он спит и ест. Рано утром. Вон он тоже еще только что проснулся уже и ест баранку. Давай. Жует с позаранку. Жует с позаранку. Молодец, хорошо.